Здравствуйте, с вами Рина Преображенская и мой подкаст «Окном». Эту запись я делаю 10 января, находясь в городе Челябинске. И хочу поделиться моими наблюдениями общего состояния людей сейчас, в настоящее время. Как мне кажется, это актуально, важно. И тем, кто прослушает эту запись, как мне кажется, она поможет больше понять свое состояние, ну и, соответственно, помочь себе в случае необходимости. Вчера я разместила пост об усталости. Если вы устали, то двигайтесь медленно. Это краткое содержание. Этот пост впервые я разместила в 2018 году. Уже тогда я увидела эту тему, которая начала проявляться все больше и больше, но тогда она проявлялась через мои встречи с клиентами, которые прошли достаточно большой путь своей внутренней работы, трансформации. И такого массового запроса вот именно на эту тему не было. Вот в общем пространстве я не видела. В основном это была, я еще раз говорю, такая отдельная история. И вот тогда я как раз и впервые поделилась вот этим видением. Были другие, конечно, посты, но вот этот я хорошо помню, как он отразил все то, что тогда нужно было сказать. Вы сами знаете, что произошло с 2020 года по настоящее время. Все эти 4 года — это большая трансформация. И поэтому здесь, конечно, эта усталость уже зашкаливает. И не только у тех людей, кто прошел большой путь внутренней работы, но у всех абсолютно. И вот эта тема «я устала», она стала все больше и больше проявляться вот эти последние годы. Также опять я говорю, что в личных консультациях люди, как правило, приходили, и вот прям транспарантом вот эти два слова стояли размером на всю планету. «Я устала». И начинался свой список, от чего человек устал. А сейчас эта картина, увы, общая. К чему я это все говорю? Вчера я была в городе, и когда пришла домой, до меня четко дошло, что я принесла очень странное состояние. Объясняю. Когда я находилась дома, я была в ресурсе. Спокойно, нормально, абсолютно все понятно, прозрачно. По крайней мере, меня ничего не беспокоило в моем состоянии. Когда я вышла на улицу, конечно, там холодно, конечно, там ветер такой неприятный, все эти погодные условия сказываются, и в то же время, благодаря своим антеннам, я считываю больше. Так вот, я уловила какое-то непонятное состояние, я начала засыпать. Я ничего понять не могу. Обычно на улице люди, наоборот, в холоде как-то по-другому себя чувствуют. Спать точно не хочется. А здесь я прямо кимарила. Я вот стою, и я понять ничего не могу. Я реально засыпаю.
Ехала в общественном транспорте, мне приходилось вот буквально держать себя там за все эти поручни, чтобы просто не упасть. Я ехала и реально засыпала. Я шла по улице, засыпала. У меня было только одно желание. Вот нужно зайти в один магазин, там в другой магазин, купить все необходимое, и только бы дойти до дома. Я сначала думала, что это вот, ну, просто, видимо, от холода, там еще что-то. Сейчас я дойду. Я была уверена, что я приду домой, и я просто вот плашмя лягу и буду спать. Но каково было мое удивление, когда я пришла домой, и у меня как будто вот ничего из предыдущих ощущений не было. Я так удивилась, я зашла в тепло, наоборот, должно вот развести, как говорится. Я должна тут свалиться, не знаю как. Ничего подобного не было. Я зашла, и у меня опять абсолютно нормальное ресурсное состояние. И до меня дошло, что я почувствовала общее состояние людей. И когда я начала глубже в это смотреть, я увидела не просто вот это состояние. Вот что я увидела, когда люди хотят спать, холодно, засыпают, вот это вот какая-то, что воля, что неволя, вот этот штиль, когда людям уже абсолютно все равно вообще, что происходит. Вот человек, когда уже замерзает фактически, я имею в виду на улице, вот как люди замерзают, погибают, когда вот спать хочется, когда уже все безразлично, когда уже ты не чувствуешь этого холода, уже все атрофировано, и вот все, вот ты в этот сон погружаешься, и тебе вообще вот вообще нормально. Вот почему говорят, на улице главное не заснуть, потому что это все. И я четко словила, что я вчера как раз и вот осознала, что я словила вот именно вот эту какую-то, вот эту волну, я не знаю, как ее назвать, какой-то пласт. И он для меня был новый. Я честно говорю, я никогда на улице вот так резко не чувствовала такого состояния. И когда я пришла домой, уже, как говорится, глаза открылись, я стала чувствовать себя более лучше, ресурснее, ну, все уже, как будто, я еще раз говорю, ничего и не было. То я, когда глубже посмотрела, я увидела просто неимоверную тяжесть. Вот это состояние какого-то сна, погружение в какую-то вот, в кавычках говоря, нирвану бесчувственную, прикрывает собой огромную тяжесть. Огромную тяжесть. Она, когда проявилась вот в моем пространстве, это вот часть, которая отразила общее состояние людей, я увидела там так много, что я и решила сделать эту запись. Потому что, ну, это дело-то очень серьезное на самом деле, потому что туда, во-первых, утекают все силы, чтобы таскать эту тяжесть в себе. И как я теперь понимаю, что эта тяжесть, она у очень многих людей точно присутствует, если не у всех, наверное, потому что, ну, так от одного человека, от двух, от трех невозможно распространить такое влияние в общее пространство. Это значит, очень большое количество людей испытывают такое состояние. Что я увидела в этой тяжести? Это просто какая-то, вот знаете, какая-то вот махина неподъемная. Вот я когда с ней соединялась, когда я вот с ней каким-то образом взаимодействовала, видела ее,
у меня было ощущение такой тяжести, знаете, вот как бурлаки на Волге тянут груженую баржу. Вот есть картина, вот то же самое. Вот когда они ее тянут там по дну реки, и вот она скрежещет, она там, как правильное слово-то, скрежещет или как, надо посмотреть. В общем, приношу извинения, если я неправильно произнесла это слово, но я прямо слышу вот этот вот звук груженной баржи о песок, и поэтому у меня аж прям до мурашек. И вот она огромная, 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 груженная, неподъемная, и уже силы там, как говорится, на исходе. А тащить надо, а не бросишь. И вот это состояние огромной тяжести и просто какого-то запредельного напряжения. Когда я взаимодействовала с этой частью, у меня сразу начала болеть голова. Очень неприятная боль. Мне головные боли знакомы, они, в принципе, в определенной степени тоже были определенными сигналами моего состояния. Я, конечно же, с этим работала, разбиралась. Но вот эта головная боль, она была новая. Она была вообще неприятная, ноющая какая-то такая вот прям ломающая как-то, знаете, вот, ну, в общем, какая-то новая и, конечно же, неприятная. Вот. Потом, что еще я увидела? Что в этой части, у этой части практически нет дыхания. Спокойного, нормального дыхания. Практически вот она не дышала, нет воздуха, и постоянно все время все сушит, все сушит, все сушит, все время какой-то вот сушняк, причем как я его ощутила, когда уже, так скажем, отстранилась от нее, потому что мне приходится с ней соединяться, чтобы прочувствовать глубже еще раз, потому что когда сначала ты в ней находишься с этой частью, ты вот эти моменты, нюансы, которые вот сейчас я озвучиваю в виде уже анализа, отследить просто невозможно. Там просто какой-то коматоз был. Вот просто коматоз, я еще раз говорю. Просто хочется спать, все это прикрыть, все это куда-то, вот честное слово, когда начинаешь какие-то даже вопросы себе задавать, там только одно: слушайте, отстаньте все от меня и вообще, короче. И вот эта вот тема усталости, мне кажется, это вот как раз все отсюда. Это все вот, как говорится, ноги растут вот из одного места. И вот это состояние, когда, знаете, ничего не радует, все тускло, все блекло, никаких цветов. И дело даже не в том, что сейчас зима или снег, нет, а это вот просто как вот жизнь, как какое-то сплошное тусклое полотно, которое, ну, просто есть. И вот оно вот как вот без каких-то там проблесков жизни, движения, нормального движения какого-то. Вот оно просто вот как-то вот тянется и все. Ну, короче, никакой радости, никакого свежего воздуха. В общем, что воля, что неволя. Вот такая депрессивная вата, которая вот замотала. И вот человеку только одно желание — закрыть глаза и погрузиться, и вообще отстаньте все, не просыпаться. Вот. Единственное, что еще вот какой проблеск у меня был все-таки сначала. А чем больше я погружалась, тем больше ничего не хотелось. А вот сначала, так, кстати, было такое ощущение, как будто я вот хочу что-то сделать, а я не могу. Вот я хочу там, вот какая-то, хочется куда-то там что-то, а не могу вообще. Вот и руки как плети, ноги там тоже как столбы. Тело все какое-то вот такое вот. И поэтому уже вот реально вообще ничего не хотелось.
И постоянное вот ощущение изначально было холода, а потом уже все нормально, уже ты вот к этому привыкаешь, и уже вроде бы, ага, я же говорю, там уже вот как человек погружается вот в этот сон, и все, короче, ты уже ничего не чувствуешь. Вот это вот ощущение бесчувственности, как будто чувства атрофированы, и звуки приглушены, вообще все где-то там далеко. Человек уходит куда-то. Не то, что в себя, а куда-то погружается, что уже достать-то прямо очень сложно. Вот. И что еще хочется отметить? Конечно же, здесь ни о какой гибкости, ни о какой легкости речи нет. Это вот, знаете, это вот как человек уж сел, так сел, и сидит, и сидит, и сидит, и сидит, и вот не сдвинешь. И вот прям такие словосочетания были. Уж если лягу, то лежу. Если сяду, то вот сижу. Если встану, то стою. То есть вот нету вот этого лавирования в обстоятельствах, способности там как-то быть гибким, изменчивым. Вообще даже близко нет. Очень такая жесткая стагнация в какой-то определенной точке. Вот. Причем продолжительное время. Вот я об этом и хочу сказать. Вот. Так, что еще? Сейчас я вспомню, что еще там я увидела. Все очень и очень тяжело. Вот. И что тогда можно и нужно с этим делать? Если кто-то из вас узнал себя, узнал свое состояние, кому откликается все, что я говорю, возможно, даже и нет такого внутреннего понимания, анализа, но отклик есть, как будто что-то цепляет, то, как я уже вот в том посте тоже сказано, если это про вас, то в первую очередь здесь нужно во-первых, двигаться медленно. Вот эта фраза «двигаться медленно», она очень и очень актуальна сейчас. Тем более, учитывая все события внешние, эта рекомендация сейчас вот должна быть как мантра и молитва на каждый день у каждого человека. Энергетически наше пространство сейчас представляет авгиевы конюшни. Застывшие, запечатанные, очень тяжелые. Это целые завалы, энергетические завалы, которые созданы, к сожалению, людьми. Ну, понятно, они этого не понимают, не осознают. Это вся та вовремя неочищенная изнутри тяжесть, которая сейчас вывалилась наружу. Просто люди вот этого не видят. Они есть. И поэтому все, что сейчас происходит, это как я уже сказала, результат нашей жизни, каждого человека и общий. В общем, что-то я тут повторяюсь. И поэтому это вот когда ты выходишь на улицу, это все равно, что ты постоянно упираешься в какие-то стены. И поэтому здесь какие-то скорости недопустимы. Это все равно, что на автомобиле на полной скорости влететь в стену. Ну, результат какой будет? Естественно, авария как минимум, как максимум человек разобьется. И поэтому столько много аварий. И дело даже не в этом снегопаде и снеге. Конечно же, это тоже имеет значение, но я и предлагаю смотреть больше. Природа, погода всех останавливает. И именно с этой целью, чтобы тормозили. По-хорошему не поняли, не стали тормозить, не стали двигаться медленно. Вот лично я уже много лет
это говорю, что не надо носиться, надо быть очень аккуратными, потому что сейчас, внимание, рассеяно, сейчас столько много пластов разных реальностей у нас в пространстве находятся, плюс эти авгиевы конюшни. И здесь сейчас нужно очень и очень аккуратно себя вести. Вот вы, когда в непонятном лесу находитесь, попадаете в какой-то бурелом, вы не знаете, куда идти. Вот представляете, бурелом, везде бурелом, вот здесь вот камни, там, кустарники, все намешано, там вообще не знаешь, куда идти. Вот примерно то же самое, только здесь еще кучи вот эти вот валяются, вот эти вот огромные глыбы энергетические. Но там же не разбежишься, точно. Ты же каждый шаг свой сверяешь, ты смотришь, куда тебе ногу поставить, ты расчищаешь себе руками пространство, чтобы пройти через эти кустарники, буреломы. Так то же самое сейчас здесь энергетически у нас в общем пространстве происходит. Поэтому я всегда и говорила, что медленно, сейчас нужно двигаться медленно, обязательно через паузы. Ни в коем случае никаких больших скоростей. Снизить везде скорости. А вообще лучше ходить пешком. Самое лучшее, поближе к земле будете. Больше будете чувствовать тело, больше будете чувствовать жизнь. И когда стали случаться вот эти снегопады, я вам честно говорю, я радовалась. Я радовалась, ну, конечно, мне было грустно, потому что я понимала, что происходит. По-хорошему не остановили, люди не остановились. Ну, вот так вот будет природа вас останавливать. И причем конкретно остановила. Один снегопад, второй, третий. У нас вот Челябинск весь завален снегом. И я знаю, что очень многие регионы точно так же. И причем уже до того дошло, что куда-то, как говорится, техника девалась, ничего не чистится, все это, знаете, как-то очень интересно все наслаивается. Ну, понятно, я не влезаю в эти моменты, куда техника делась, это не мое дело. Я просто констатирую факты. Для чего это все было сделано? Потому что у природы все встает на свои места, уже встало. Вот она обучает людей уже явно. Расставлять приоритеты, двигаться медленно, учиться жить так, вот именно вместе с жизнью, со всей природой, со всей погодой, со всей жизнью. А у большинства людей-то, по-моему, вообще ничего не изменилось, несмотря на все вот эти катаклизмы, все эти настоящие ужасы последних лет. Что еще должно произойти, чтобы люди поняли и очухались, и глаза открыли, и уже наконец-то поняли, что уже жизнь реально другая. И как прежде жить просто нельзя. Это, ну, как минимум небезопасно. Это и говорит об ответственности за свою жизнь. И, естественно, об ответственности уже и перед своими детьми, и вообще в общем плане, как человека на планете Земля. Но, к сожалению, люди этого не понимают. Ну вот, и как я часто говорю, имеем, что имеем. Вот. Так вот, значит, двигаться медленно, через паузы. И, конечно же, ни в коем случае не закрываться. Не закрываться, потому что в таком состоянии очень часто люди начинают уходить реально в себя, не видя никакого просвета, никаких проблесков, изменений каких-то. Вот. И объяснимая реакция, но не во благо точно. Поэтому не закрываться. Помните, что ты не одна, ты не один. Это очень важно. Вот это послание, оно тоже прям как молитва и мантра должна быть у каждого человека постоянно, что я не один, я не одна. Потому что это послание, оно обязательно
со временем вырастет в ресурс. Это как связующая нить со всем миром, потому что это действительно так. Вот. Что еще здесь можно порекомендовать? Конечно же, здесь, когда уже вот такое состояние, то о ресурсности речи нет. Это уже называется энергосберегающий режим, потому что вот эта тяжесть, вследствие вот этой вот усталости, это все, конечно, накопительная история. И здесь, как правило, нужно, конечно, серьезно разбираться, но это не сразу, потому что когда человек находится в таком состоянии, там ни о какой внутренней работе, конечно, речи быть не может, потому что ему лишь бы себя сохранить, откровенно говоря, лишь бы выжить. Вот, поэтому здесь, вот я еще раз говорю, двигаться медленно, но все равно в любом случае здесь приходится расставлять приоритеты, чтобы запас жизненных сил расходовать именно на необходимые моменты, которые помогут продержаться. Ограничить, конечно же, ограничить общение в интернете. Лучше вообще его свести к минимуму, к самому минимуму. Я всегда говорю, что интернет должен быть только в помощь. Телефон, интернет — это только в помощь. Настоящее общение, настоящая жизнь — это только вот вживую все. И вот как раз и происходит вот это взаимообмен тепла, энергии человеческих, которые так необходимы всем нам. А в интернет сливается огромное количество энергии, и обесточенность растет с геометрической прогрессией. Поэтому если такое состояние, тем более, то, конечно же, здесь нужно вообще минимизировать свое сидение в интернете, и вы увидите, что энергия на самом деле начнет пребывать. И такое состояние, оно, конечно же, сигнал, конкретный сигнал к тому, чтобы пересмотреть свое состояние, потому что если этого не сделать, то потом начнется просто усугубление. И вот эти тяжести, если с ними ничего не сделать, когда появятся ресурсы, силы, то эти тяжести потом начнут проявляться в виде болезней и каких-то неприятностей в жизни. Зачем это нужно нормальным людям? Конечно же, не нужно. Поэтому на начальном этапе, я еще раз говорю, сберегать себя, двигаться медленно, через паузы, обязательно следить за дыханием, дыхание, дыхание и дыхание. Это очень важно. Я же говорила, когда вот с этой частью я общалась, там она практически не дышала. И поэтому вот этот глубокий вдох через нос в живот, задержать дыхание и выдыхать через рот. Оно очень важно. Вот такое дыхание помогает перераспределить энергию из головы, потому что вот в таком состоянии люди, как правило, очень много думают, голова кипит, ничего уже не соображает, а тело ничего не чувствует, оно запечатанное фактически. Вот оно там находится в этом холоде, в этом льду, вот, которая вечная мерзлота, вот сейчас, которая проявляется, вот она как раз через тело-то сейчас и очень сильно фонит. И поэтому, чтобы помогать телу, нужно обязательно вот глубоко дышать несколько раз в день, прям останавливаться и вот делать такие дыхательные упражнения. Обязательно, вот прям тоже обязательно, как зубы почистить. Теплую воду, а лучше прям горячую воду пить в течение дня. Вода, она помогает, понятно, очистить тело,
сбалансировать его, и как раз она помогает вот нам быть гибкими энергетически. Там у нее очень много смысла, значения, пользы. Поэтому кому вот внедряться вот в этот анализ не нужно, ну просто пейте. Просто пейте воду, и поверьте, будет прямо большое благо. И для тела, и для психики, кстати, тоже. Вот. Что еще? Так. Так. В приоритет ставить, конечно же, свои интересы, но только без фанатизма и крайностей. Потому что сейчас пошла такая крайность. Люди, я сейчас уже часто начала об этом говорить, все занялись взращиванием своей ценности, что привело к большой крайности. Полезли такие короны, что люди не слышат уже никого вокруг, а это не есть правильно. Это та крайность, которую точно нужно избегать. Это как раз потеря связи с внешним миром, что чревато другими неприятностями. Поэтому да, ставить в приоритет свои интересы, сохраняя связь с внешним миром, вовремя его слушая, вовремя слыша, и, соответственно, сохранять эту связь, чтобы она была. Но, конечно же, еще раз говорю, в таком состоянии в первую очередь удовлетворять свои интересы, и потом уже по мере необходимости, если есть ресурсы, там уже смотреть дальше свое окружение. Вот. Но в целом, в принципе, я вот озвучила фундамент, который мне нужно было вам передать. Мне кажется, этой информации, в принципе, должно быть достаточно, чтобы понимать, что с вами происходит, и помочь себе. Именно вот на этот пост об усталости пришло много откликов в личные сообщения. Меня поблагодарили, всем отзывается, все многие сказали, что да, это мое состояние. Одна девушка мне написала, что ее там прям пробило до слез, как это отзывается. И поэтому вот я и делаю эту запись, чтобы подсказать, прояснить еще больше то, что с вами происходит, и помочь себе. И когда ресурсов будет достаточно, то обязательно уделить время, чтобы разобраться с этими тяжестями и освободиться от них. Это можно сделать, конечно же, самостоятельно, если вы можете это делать. Но имейте в виду, что обязательно нужно соблюдать духовный аспект. Что это значит? Это нужно извлекать уроки, чтобы присвоить себе тот опыт, сделать выводы и, понятно, изменить то, что нужно изменить в себе, в своей жизни, в своем мировоззрении, в поведении. Потому что без этого все вернется. Ну вот, наверное, все. Ну да, уже тогда закончу, что либо самостоятельно это сделать, если вы не можете этого сделать, не получается, то тогда, конечно же, как взрослый человек, найдите специалиста, безопасное пространство, спокойное, теплое, поддерживающее, где вы сможете это сделать. Потому что если вовремя не помочь себе, то, я еще раз говорю, вся эта тяжесть уже начнет проявляться на физике в виде болячек или каких-то проблем в жизни, чего я вам, конечно же, желаю избежать. А для этого нужно вовремя себе помогать.
Вот. Такие дела. Так что двигайтесь медленно. В любом случае, это вам точно сослужит добрую службу. Вот. Ну, вроде бы и все. Я сказала. Если у вас появятся вопросы, пожалуйста, я на связи. Если захочется отозваться, я тоже на связи. Мне важно и нужно слышать, как мое слово отзывается для вас и в вас. Если мой разговор был вам полезен и принесет еще большую пользу, конечно же, я буду только рада. Всего вам самого доброго. До свидания.